Доброго вечора в ефірі Еспресо ТІВ Сергій Висоцький, і наш сьогоднішній гость це екс-командир спецбатальйону МВД Тимур. Тимур Юлдашев. Він 35 суток провів у полоні в луганських терористів, сидів у СБУ захопленому. І сьогодні про те, як він звідтиля вибрався і що нам надалі робити з Донбасом. Тимур, доброго вечора. Здравствуйте. Драці. Сначала розповідайте вашу историю. Вы попали в полон как командир спецбатальона. Чому ви живі, і як ви mm. Чему вы до сих пор живы и как вы выбрались? Почему я живий? это вопрос не ко мне. Господь же определяет, когда мы этот свет покинем у каждого. Правильно? Вот Господу адресовывайте этот вопрос. Почему я жив до сих пор? А как мне удалось выбраться? Очень бы хотелось сказать, что я выбрался в результате тщательно спланированной и ювелирно проведенной спецоперации украинских спецслужб, но это не так. Я выбрался только благодаря добрым людям, украинцам, патриотам и Господу Богу. Ну, вы можете рассказать, как это? То есть вас выкупили, вас обменяли? Нет, меня сами... не выкупили, не обменяли. Мне помогли. Выйти мне помогли выйти из Луганска, мне помогли выйти из Здания. СБУ. Как это происходило, кто это, эти люди, я говорить, не стану, поскольку они еще там и они еще занимаются своими делами. Mm -hmm. Добро. А, сколько вы командовали батальоном? Быше месяца. Я yeah. занимался его комплектованием. Да, люди пришли в батальон, потому что он был назван именно моим именем, потому что люди пришли на мое имя в Луганске. Меня знают достаточно хорошо Ну, батальон, как бы личный состав, так и остался. Они потом прошли переподготовку в Днепропетровске. И были все целиком влиты в батальон Луганск. Зараз вы не воюете. Вони От, живі, так, да, так Я держу контакт зі своїми людьми, они мені званювати. І навіть коли я сидел там, я теж с ними звані. Добре, ви бачили ось ці умови е, м, утримання чи полону, е, які там вибудовують для таких людей, як ви сепаратисти, ну, зсередини, власне. Тобто з нас у Києві тут тільки чутки, що вони там роблять, скільки там людей. Розкажіть, якісь підробиться. Смотрите, у в яких содержали меня, Они не то, что разительно отличаются от общих условий, они просто ну, исключительно. Я содержался в исключительных условиях. Чем это обусловлено? Опять же тем, что меня в городе Луганске знают очень много людей. Да не только Луганский. И звонки, и как бы заботу обо мне проявили очень многие люди. Кроме того, приехала миссия ОБСЕ, попросила представить меня, их предык светлые очи. Но! в СБУ города Луганска есть другие люди, заложники, есть другие камеры, есть другие помещения, где их содержат. Их содержат там достаточно большое количество. Тех, кто находится на подвале, я думаю, в сумме живым оттуда и не выпустят, потому что таких условий сахарных, в которых содержался я, там больше нет. А кто там находится зараз в полоне? Чему он там? сколько их? Ничего проценту не знаю. Это, ну что я могу сказать? Я могу сказать только за тех, кого я видел. Ну точно и за кого я точно знаю, что они там, потому что ограни... ограничено было мое там передвижение, ограничены были мои контакты с людьми. Мне удалось, правда, передать передачку с продуктами ребятам на подвал. Там несколько раз через опять же знакомых, через э, людей добрых. Вот, но записку и передать не успел, собирался со следующей. И тут происходит вот, 2 числа есть известные события, и мне предоставляется возможность оттуда соскочить, что я и сделал, выведя еще и Олега Капучинского за собой следом. Это угу. выбух в ОДА? Выбух в ОДА, да. А что это был за выбух, вы знаете? Я же там не был. Я вам могу рассказать, как это происходило. Я сидел в это время у себя в комнате, ну, в камере, Олег спал. Я услышал первый заход самолета. Я понял, что он заходит. И когда он зашел второй раз, я уже ждал стрельбы. Дождался. После стрельбы еще чуть-чуть подождал, прилетит куда, в СБУ или не в СБУ. В СБУ не прилетело, пролетело в другое место. Но именно это и послужило толчком всех дальнейших событий по моему освобождению. Mm -hmm. Ну, насколько я помню, там не было авиадару по обл. администрации. Ну, ви ж бачили відео? Я бачив відео, коли якась, якийсь вибух іде у парку, і потім шлейф ракети до. Тобто в мене склалося таке враження, що там було по ЗРК, чи якесь РПГ, чи щось там. Тобто по смотрите, смотрите, Ми говоримо зараз про різних речах. Ми ага. говоримо про взриві в обладміністрації, і говоримо про стрільбі з самолету. Стрельба з самолету була однозначно. Она була, із, я так думаю, з Пушки. Uh -huh. произведена из потому что я ее слышал, она очередь прошла, uh -huh. и следы попаданий uh -huh. видны. Но это не те снаряды, не то вооружение, которое может вызвать взрыв подобного uh -huh. рода. То, что стреляли из ПЗРК, я тоже видел. На самом деле, кто же был перед обл. администрацией вот в том месте, откуда uh -huh. был выстрел, он поймет, что физически э, ракета ПЗРК не могла отвернуть от здания. Реально ждание стояло ей uh -huh. стеной перед ним. Реально, и если они пускали вслед. Самолету, то они по-любому бы попали хоть из ПЗРК, хоть из гранатомета, хоть из чего, mm -hmm. хоть из пистолета, они все равно бы попали в здание обл. администрации. Ракета не смогла бы его обойти, даже если бы она успела захватить цель. А на таком коротком расстоянии захватить цель она, естественно, не успела. Тимур, а мы достаточно много знаем о Киеве что про структуру. У цих людей ми знаємо, що там є якісь внутрішні конфлікти. Ми знаємо, що там десь є українці, десь росіяни, десь кадирівці, десь там. Ну тобто ми не розуміємо, кого навіть наші сили озброєні вбивають там, угу. чи українців, чи не українців, чи може чеченців. розумієте? це дуже дуже так непевно. що ви можете розповісти про їх внутрішню структуру, про те, як вони взаємодіють да, Давайте вони будемо розкрозговарять, хну кого я знаю. Кадыровцев я не видел, я вам сразу yeah. говорю. Негров видел только подметающими двор СБУ, когда их взяли на Кабаке за нарушение комендантского часа и привезли. 20 человек, я высовываюсь утром в окошко и вижу, что двор СБУ подметают негры. Это, конечно, картина заставила меня усомниться в здравом своем рассудке. Думаю, ну все, крыша съехала. 20 негров с вениками, это, конечно... Странно было очень. Вот. А структура, что структура? Большинство людей, подразделения, в котором я находился, ну не большинство, пускай половина будет, да, половина где-то, крымчане. Первые допросы со мной проводили россияне, мальчики, молоденькие совсем. А ГРУ? ФСБ? Думаю, нет. Думаю, какие-то скинхеды, потому, mm -hmm. что, потому что Допросы по сути, не вели. Протоколы не заполняли. Задавали вопросы не для того, чтобы. Не с целью узнать какую-то информацию, а с целью задать вопросы. Ну и поздеваться. Вот, и все. Угу. Кто еще? Мы знаем еще, там, например, Болотов я такая. Персона. С ним не был никогда и знаком. Он со мной не разговаривал, Болотов. И от этого мне очень странно, почему он позволил себе сделать такое заявление, что якобы я планировал или изъявлял желание. Валера, когда я изъявлял желание тебе э, перейти на вашу сторону, скажи, все пацаны, которые были вокруг меня, все знают, что я патриот и со своего не схожу. Все это знают. Почему ты решил, что я вдруг продался? Ну, это странно для меня. Ты уж извини, взрослый мужчина должен такие заявления делать, имея какую-то основу под ними. Тимур, але Пане Валерію, якщо е навіть Болто з вами не спілкувався, ми бачимо, що там ну він як би народний губернатор, але він там не єдина сила. Там є якісь козачки, там є якісь елементи. Хто це, цим ви навіть, управляє? Ви навіть не представляєте, Хто що... Це, що… Це хаос повний. І ніхто там нічого, нічого не контролює. Давайте я розкажу, як я віжу ситуацію. В країні у нас живуть в основному одні і ті ж люди. Ми одинакові всі. Что сепаратисты, что мы с вами, что вот оператор, что он горейший сидит, все мы одинаковые и мы не можем быть разными в структурах, вот допустим структура МВД, да, если там бардак, то почему в структуре сепаратистов должен быть порядок. там такой же бардак, как и везде. Каждый тянет одеяло на себя, они разбились на могучие кучки, ведут между собой внутриклановую борьбу за какие-то им одним понятные интересы, иногда за материальные. Периодически они сталкиваются, столкновения происходят со смертями. Один... <существует> да, один, да, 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 mhm. периодически там, я не знаю, знакомый мой Лешенька, мозговой. Леша, правда, что ты Лисичанскую объявил Народную Республику? Ну это цирк, парни, это уже... КЛАУ надо, согласитесь. Ну, что давайте, я не знаю, переговор... Вербунскую, В эфире республике переговоры просто с террористами. Ну, реально, Лешенька, ну, ты же взрослый человек, мы же с тобой разговаривали, ты же понимаешь, что это смешно. Лешенька нас не услышит, скорее всего, наш канал там отключен. Да, ну, ради бога. Добре, а, Тобто там есть такие внутренние конфликты. Сегодня, например, мы видим, что после Рады нацбезпеки нам говорят про те, что, а, Сили антитерористичної операції а, звужують кільце навколо міст, які там захвачені, і Б, що там десь на Донбасі зараз знаходиться та воюють до 20 тисяч голів, скажімо так. Тобто людей, які ну якось там, чи руських, чи не руських, ну це терористів, так скажемо. Чи їх справді так багато, і якщо їх так багато, як ми можемо силами антитерор... антитерористичної операції їх перемогти? Да, ну да, их достаточно много, потому что вы поймите, граница Луганской области, она всегда-то была прозрачная. А с момента захвата террористами этих контрольно-пропускных пунктов, она вообще стала как бы как решето. И колоннами заезжали. Колоннами заезжали по видеокамерам, по веб-камерам Луганска. Можно было видеть, как ездят машины, как заходят они колоннами люди с Российской Федерации, с области люди. Ну и очень много. Я думаю, что 20 тысяч цифра вполне обоснованная и реальная, если говорить о Донецкой и Луганской области. Я думаю, что она соответствует действительности. Но э, 20 тысяч не сосредоточено в одном, Луганске, вы же понимаете. Допустим, там Снежная, я знаю, там крупная группировка, Антрацит крупная группировка, там Донецк, само собой, Славянск, он вообще отдельная республика, Лисичанск, вот Леша Мозговой в этом Лисичанске сейчас Народную Республику возглавил как бы, и все они рассредоточены. 20 тысяч на такую площадь, это, в принципе, немного. Ну, будет там в Луганске пускай 5 тысяч народу со стрелковым вооружением. Никакой серьезной опасности для нормально организованной войсковой операции они не составят, поскольку это люди их и со стрелковым оружием. Ну, что? Ну, доброе. А зараз операция, она добрая, организованная, че нет? Я воздержусь от комментариев. Я считаю, что Опять же та же причина, понимаете, что у нас нет специалистов, которые способны добро организовать, правильно организовать подобные мероприятия, поскольку опыта нет. Но это дело наживное. Опыт появляется вот сейчас, через некоторое время этих специалистов у нас будет пруд пруди. Даже те, кто и не специалисты, будут считать себя ими. Ну все же таки, чему можем мы якось выдвоевать Донбасс? Але без того, щоб якісь там килимні бомбардування слов'янську робити, ну тобто, я так розумію, що ці люди вони ховаються у кварталах, у жилих, у міських. Там вони десь там їх мабуть населення там ще підтримує десь. Вони там допомагають їм. І це класична партизанська війна. Тобто, це ну декілька способів боротьби. Або там 10 років там вовтузитись та щось робити там точечно, або ну загальна військова операція, там якісь бомбування, якісь арт обстріли. Ви, ви це... сказали от це за каврової бомбардировки Славянська. Я чесно кажучи, не слышав, що були кавровою бонібовці. Ні, ще не було, і я уверена, але уверен, чи може бути. Буде? Буде. Я уверен, что их не будет, вы должны понимать. Но надо также понимать то, что ребята эти, которые нам противостоят, они не стесняются использовать в виде щита живое, живых людей, гражданское население. И нападая на погранотряд, допустим, в городе Луганске, они реально вели стрельбу из жилых домов. Это место неподалеку от места моего проживания. Я там знаю ну, каждый каждую знаю людей, которые там живут. Все это непосредственной близости с жилыми кварталами производилось и производилось там именно с той целью, чтобы прикрыться. То, и опять же, артиллеристы наши, летчики, все они такие же не профессионалы, как и все остальные и промахиваются периодически и часто. Ну что, коврового бомбометания не будет, это точно. Доброе, вы можете по визовому сказать Якщо вы специалист. Да. Как нам Донбасс терор от терроризма, от боевиков? Это должна быть комплексная вообще задача, комплексная, настолько комплексная и на всеобъемлющая, которая должна начинаться с прикрытия государственной границы в первую очередь. Планы территориальной обороны по прикрытию госграницы были разработаны в областях. В 2006 году я имел отношение к этой разработке, я знаю, как они создавались, и я знаю, что они из себя представляют. Они были разработаны, достаточно серьезные документы со всеми узгоджены, с СБУ, и с МВД и прочие. И они подразумевали прикрытие госграницы от проникновения именно диверсионных разведывательных групп и групп боевиков они не были введены в определенный момент э, в действие. Почему? Это вопрос не ко мне, это вопрос к руководителям нашим. А какие планы это были? Можете расповести про них? Планы ТРО? Ну, я, я на скине разумею, там 800 километров. Я, в, я, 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 это Я все просто. Были определены силы и средства, которые на определенном участке госграницы будут осуществлять путем патрулирования, путем выставления секретов, путем выставления блокпостов, будут контролировать проникновение паразитов в нашу область. То есть это до прикордонников, до пана Им Нет, этот план ТРО он не, как бы не был разработан пограничниками, он был разработан совместно Министерством внутренних дел, а, министерством обороны, Ужгоджин э, в СБУ, то есть это совместный как, mm -hmm. продукт, который а, в сумме не сработал. А влада про него знает? Еще с Абулотом, Вы знаете, у меня такое состояние и, и понимание, что влада вообще мало что знает. Мало что знает. Ну, честное слово, ну как космонавты, как будто в космосе летают и настолько оторваны. И я же писал еще в тот момент, почему не вводят план ТРО, когда пошла информация, что через границу везут деньги на джипах, заводят информацию, эту я имел, она была как бы достаточно проверенная, ей можно было доверять, и заводят, оплачивают действия этой Луганской гвардии и прочих тетушек русскими рублями. Это знал весь город у нас. И в тот момент я писал, обращался в Министерство обороны, к министру, я обращался через интернет, писал ему послание и к другим э, силовикам. Почему не вводится план ТРО? Я не знаю. Этот вопрос не ко мне. И пытания Вот Вы через наши камеры так дуже эмоционально намагались там до Леши, до Валеры. Я еще могу вернуться, да. У меня есть там ну, друзья, це... к которым я могу обратиться. Вы, вы все знакомы. Вы товарищивали. Я вам объясню. Але чему вы по цей бік баррикад, а вы не іншому. Если вы на украинец. Я вам могу сказать даже больше. Вот друг мой близкий Андрей, он знает, о ком я говорю, буквально несколько дней назад ушел в ополчение. Я не могу сказать, почему они по той стороне. И у меня была по этому поводу мысль. Но мысль это такая очень обидная для вас, телевизионщиков. Я, к примеру, пять лет назад выбросил из дома телевизор и спутниковую антенну и не хаваю то, что подают э, нам средства массовой информации. А в Луганской области, надо понимать, спутниковые тарелки стоят на каждом доме и все смотрят не украинские каналы, а смотрят все Россию. Вот эта промывка мозгов, особенно России 24 и вот эти вот все НТВ и прочие эти каналы, она и дала тот результат, который мы имеем. Почему люди, которые живут в Украине, стали считать себя, не знаю, русскими, не русскими, но решили присоединиться к России, я, честно сказать, не понимаю. Как может быть? Как может быть мой товарищ там Николай Георгиевич, бывший военный полковник в отставке, подходит ко мне и говорит, что вот я за них, я там, я за Россию. Как може бути, Николай гіроч? Ви прищаку давали? Как? Вы полковником уволились, Я вас уважал всю службу. Як може такое бути? Я не понимаю. Отказываюсь понимать и не стану никогда. Добре, дуже вам дякую. З нами був Тимур Єлдашев, екс-керівник спецбатальйону Тимур, який на днях був звільнений з полону. На ну, все вам добре. Далі ми продовжимо нашу програму. Я буду і вести з іншими гостями. Поговоримо про Луганськ, поговоримо про газ. Поговоримо про військовий стан на Донеччині. Побачимось.